Раскрываем мотивы европейского давления в украинском конфликте. Вот что заявил Путин. В своем недавнем выступлении президент Путин утверждал, что европейские лидеры, в частности бывший премьер-министр Великобритании Борис Джонсон, убедили Украину продолжать конфликт против России. По словам Путина, целью было стратегическое поражение России. Он также упомянул, что во время стамбульских переговоров 2022 года Россия и Украина достигли соглашения о демилитаризации и денацификации. Путин предложил поставить Украину под внешнее управление ООН. Тем временем, на саммите в Париже европейские лидеры приняли решение ужесточить санкции против России. Оставайтесь с нами для получения дальнейшей информации.